Фазовращатели. Ну я, чтобы понимать, откуда звук, работает фазовращатели. Снимаем. Одели, 5 звук пошел. По диагностике реагирует, но скачет как ненормально. В пределах плюс-минус 3 градусов. Ну, больше пускной получается. Больше впускной, выпускной, наверное, меньше реагирует. Впускной больше. Пока все. Значит, по поводу звенящих, пищащих, свистящих фазников, которые вот в предыдущем видео. Причину как бы я нашел. На другом СТО тут все разобрали, все ремни скидывали. Ролики, ремень ГРМ поменяли, уже хотели только фазники менять. Но проблема, как оказалось, не в фазниках, а сейчас покажу в чем. Значит, вот смотрим. Сейчас они еще не пищат. Мы слышим, кстати, отчетливый звук подсоса воздуха. В этом-то, собственно говоря, вся и причина. Значит, смотрим. Сегодня я один. Вчера там был хозяин, ну или мастеровой другой, с другой станции. Вот сейчас газку буду давать. Вот, слышно, началось журчание такое. Ого, начинается свист опять такой. В какой-то момент надо поймать. О, журчат, свистят. И треск. О. Ну, сейчас как-то мало, но все равно проскакивает. Вчера было очень много. Вот они. Запищали. Все. То, что это фазники, у нас это было видно. Мы это видели. Сейчас покажу, в чем проблема. На ходу, к сожалению, это не сделать. Выключаем. Во-первых, слышим. И слышали щелчок такой? Хрюк. Как будто как сработал какой-то клапан. Клапан этот называется вентиляция картерных газов. Вот она, трубка идет отсюда. Стоит он у нас здесь в крышке. Там мембрана. Ну, многие опелеводы, шевролеводы на подобных движках 1.6, 1.8. Ну и вообще на всей этой серии двигателей типа Хе знают это прекрасно. Вот. Так, сейчас мы ее... Скобочка здесь такая. Скобочка. Ну, можно ее не вынимать. У меня она снялась. Снимаем, значит, вот эту вот трубочку отсюда. Сделаю вот такую затычечку. И туда ее вставляем. Так. Заводим двигатель. Никакого подсоса мы теперь воздуха не слышим. Хрюканье.
при выключении двигателя тоже у нас не будет. Слышим тихую работу фазников даже без стука, а то был и стук, и свист. Сейчас попробую погазовать. Небольшой стучок есть все-таки. По диагностике желаемое и реальное, все-таки у нас фазники прыгают. То есть я порекомендовал бы в данное масло BG 115 залить, противоскользящую смазку. И может быть RF7. Она немножко является, ну немножко, а загустителем масла. И с одна будет помогать противоскольжению, а другая более густому маслу лучше справляться со своей работой. И графики будут чуть более ровные, потому что впускной фазник у нас всю дорогу прыгает. Должен стоять 21 градус, а он у нас скачет от 18 до 25, там приложу, наверное, графики. Выпускной чуть более стабилен, но все равно плюс-минус градус он прыгает, что говорит о зазорах больших в фазниках, и они не могут никак, клапан не успевает туда-сюда перекрывать каналы, и фазники прыгают. Но в принципе компьютер не жалуется, машина едет. Вся проблема была только в этом противном свисте, писке. Не пойми, что это. Сейчас небольшой треск есть, и скорее всего он именно от фазников. Ага. Так что вот так. То есть мембрану мы заменим, и я думаю, все проблемы наши уйдут. Все, пока. Снял крышку, разобрал ее с трудом. Тут куча отверточек надо, все на зажимках, на штрипочках. Процесс очень тяжкий, греем феном обязательно предварительно. Снимаем крышку. Что мы тут видим? С самой крышкой все в порядке. А вот наша резиночка. И вот мы видим, что у нее есть дырочка. Пружиночку убираем. Снимаем саму мембранку. Вот. Так, она вроде целая, но в одном месте дырка у нее присутствует, скажем так, отверстие. Вот, вот видим. Так, приедет у нас через день, на следующий день, завтра, наверное, другая. Мы ее заменим, и все наши проблемы с этим писком на фазовращателях у нас уйдут. Все.